Здравствуйте, дорогие телезрители. Всем известна машина Lada Priora, ее проблема свист в дверях. Как решить эту проблему? Покупайте обычный уплотнитель от УАЗа Patriot, 100 рублей. Вот эта связка. Открываем двери. Поближе, иди поближе. Она как раз подходит. И идет то щель, откуда идет свист. Ну, вот показываю. Пока клеить не буду, времени нету. Надеюсь, многие владельцы Приоры мне скажут спасибо. Вот так вот. Вот сюда клеите. Вот сюда. На всю дверь. И получается, что теперь щели, двери нету. Но клеите до конца. Уходите на задние двери. И проблема решена. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, народ мне будет благодарен. Спасибо. До свидания.